с вами Эмиля. И Соня. У нас появилась девочка Белль. Мы ей уже надели памперсы, все как надо. Мы ей уже сделали бутылочку И будем делать соточку. Из всего нашей глины. Из всей нашей глины. Это глина. Там, в общем, глину варить. Какую глину? Это вообще-то а вот именно, а бутылки наши. В общем, я ее поставила в печку. Ты ч? У нас тут в твоей комнате печки. Ну, в общем, у нее игрушечная печка. Ну так, но ты ч все равно? Не то, что не буду. Ты чего? Это пока будет. Значит, две У нас, в общем, будет две сотки, мы решили. Одна такая вот желтая, а вторая. Лимонная с или какая-то. Смотрите, мы возьмем вот такой вот цвет. Это не фиолетовый. Это такой, такой малиновый, а это розовый светло. Мы их будем брать для второй нашей соточки. И конечно же нам понадобится желтый. Зачем? Ну, чтобы, конечно же, вот это вот. А. Делать. Чтобы рот. Да. Мы не будем снимать плетение, так как это уже не в моде. Нам это тоже уже не интересно. Вот это вот все. Фу. Почему-то я решила так, что я смотрю много видео, как бы девочки, которые снимают с вот как бы она и она... больше ставит лайков, чем на обычные как бы видео. И мы решили тоже снимать такие видео, чтобы у меня тоже было больше лайков. Вот такая косточка получается. Пока что у нас не очень. Ну не вся, не очень у нас пока Ну да, я еще не сделала. Да. В общем. Мы мои девочки. Напишите мне в что мне лучше косички или хвосты, или ты как так думаешь? Ну, я думаю, тебе больше косички. Ну да. Вот такие мне резинки сейчас сказали. Слушайте, мы, мы в конце нашего видео будем смотреть такие игрушки. Мы начинаем такой конец нашего. Нет, это, это, уже другая часть будет. Нет, ты что-то будет. У меня, в общем, много игрушек, Я потом в следующем видео, когда у нас будет начинаться, что мы будем уже в конце видео игрушки показывать. <толкнуть> это не в конце видео, это вторая часть будет. Ну да, ну пока первая. У тут почти равняка нашего Тихо, да, ты меня не хватает. <связываешь> на, вот так вот. В общем, я, е... я его, я его не даю. ты его не доедешь, мне. я заряжаю мой. И у нас уже готова соточка! Вот такая первая наша соса. уже были Я посадке. Ой, кстати, в глины уже и бутылочка из Вот какая бутылочка. Она еще находится. Нет, она еще находится. Мы, в общем, эти две э, наши заготовки делаем. Это вообще наша длина. Мы а вот как бы идет соточку. Ну очень прикольно, я. Давай, пой, на. Я у тебя соточку люблю. Сейчас мы будем делать вторую соточку. Я поставила на стол. Вот наш да. пластилин. В общем, мы сейчас выйдем на мой открытый балкон. Да, Ага. У меня открыто окно, наш пластилин сейчас принят, а мы тем временем делаем вторую сосочку. Давай не ну, пластилин, какой ты хочешь. Давай лучше сочетаться будет э, вот такой таким. Либо давай лимонный. Э, давай лимонный? лимонный я сделаю цвет. У тебя уже белого нет, только вот этот И ну давай, знаешь, какой. Давай сделаем лимонный цвет. И, наверное... И какой еще цвет же? И, вот. наверное, еще... Ну, давай вот это. Ну, Внутри... сейчас Мила, Миля покушает немного и прибежит. Да, она просто молока выпьет. Ну да. А на этом мне вот пару минут по... надо. Сейчас. Блин, мили не Я вот сделаю такой лимонный цвет. Сейчас я буду делать вторую жемчужку. Вот такой лимонный цвет. Мелис, сейчас придет. Я пока посижу в белье. Подожду ее. Мелис, придет.

Вам. аксессуары. Это скорее подарки. Тот, кто победил в конкурсе, моя подружка опять. Ну, теперь она на молока пить пойдет. А, хотела ну, захотела, я пока разглаживаю призы. Красивые Думаю, их кто-нибудь выиграет. Смотрите! Это очень красивые даже братский. Вот. Это светло-зеленый, резиночки для волос, и браслетик вот такой очень красивый. И это вы будете получать, то есть вот желтые там браслетики всякие, вы будете получать, когда вы будете выигрывать э, конкурс вот этот там, вот такой вот. В общем, все остальные я сняла сама. Ребенок, хвостик, ребе чешуя общем, я останусь время на время. А пока покажу вам мои другие, так сказать, любимые игрушки. Видите, вот там да, синенькие такие. Это смурфики. Вот смурфики. Видите, вы смотрели мультик смурфики. Вот. Вот, в общем. Это мастер, хохмач, смуфета, селач, растяпа, наш нелюбимый благоразумник. В общем, вот вторая моя. Тут папа, тут тут. Это ворчун, благоразумник, ворчун, хохмач и мечтатель. Мечтатель, мечтатель. Также у меня еще есть вот такая вот. сложенная. Это вот, как вы знаете, ее смурфета. Красавчик. А -а -а. Еще Давай еще 10 фантов. Я взяла два пантошка. Фух, сейчас мы их... Мы... Два пантерса. Наша Бель не плакала. ей тут, да? Она умница у нас. Вот. Я ей... Ууу, да ей дадим наш молоко я ребятам уже все показала в общем так да, вам я уже показала брезы а ты просто показывала бракет и все да и сейчас я еще собиралась вам замойте миля вам показала просто браслеты, я вам расскажу места стой вот этого браслета не будет, потому что он слишком красивый такой а я его миля очень любит. Это браслет мой. Дальше, смотрите. Из резиночек и браслетов не будет. Почему Вот. В общем, потом с резиночками разберемся, Разберемся. Давайте я вам расскажу все о первом месте, о втором и третьем. Слушайте, а также мы как договариваемся, э, договаривались, у нас и конец. Потом, да? потом, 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 потом. Okay. В следующем видео я сниму мастер-класс на сосочку и на бутылочку. Сейчас у нас Бель пьёт. Она очень хочет кушать. Смотрите, за да, первое место будет либо желтенький браслет, mm -hmm. ой, либо зелененький браслетик, либо желтенький браслет. То есть напишите комменты, Я вам, как вы говорила, говорили мы стишок. И чем нам лучше понравится, первое второе место будет, тот и выберем. Дальше второе место будет вот этот браслет. Пройти. И третье место. Ой, второе место вот на выбор. Сейчас, вот один, а вот два. А третье место будет, к сожалению, вот только разные браслеты. Они хорошо растягиваются. Можно их использовать на волосы. Это все знают. Почти. В общем, у нас призы браслеты. Такие вот. У меня их всего пять. Если было шесть, то, конечно, еще два браслета хватало. Пять. Я пока буду а, заберу, вот а вот она кушает, наша маленькая девочка. Вот, ее зовут Бель. Я ее так назвала, потому что очень красивенькая такая. И... Ой, смотрите, какая девочка у нас на лосенькой. мы ей косточку дадим. Вот, вот косточку мы ей Она сейчас не плачет, мы ее положим. На Так, ну что ж, это было все. Всем пока-пока. Сейчас мы будем мастер-класс на вторую сотку и на вторую бутылочку. Всем пока! -пока.